Bugün 19 Kasım yani Dünya Erkekler Günü. Hey, çok iyi. Onların günü ki niye öyleymiş? Çok tartışılan bir anket var. O ankette 24 saatliğine yok olsalar ne yaparsınız deniyor. Ay çok güzel olur her şey gülük gülistanlık olurdu Çok iyi olurdu. Ee, ömür boyu gitsinler. Türk erkeklerini gerizekalılar birincisi. Cahiller ya. Hödük güdük kütük. Kıro, ondan sonra sapık aynen biraz cahiller mal salak gerizekalı ve boş yapıyorlar öküz manda hayvan <laughs> öküz, tembel. tamam <laughs> А есть под Оренбургом фонтанчик с черным дельфином И в жизни видеть лишь раз его доводилось Всем тем, кто проходили его мимо Фонтанчик черным дельфином Представьте, браты, что есть стены у дельфина Коридоры длинные, окна, решетка, лепнина И люди спинами кверху, ну как дельфины В вечном плавании за деяния злые Там не принято считать дни, считать годы И нет звонка второго вестника свободы Там поломаются самые дерзкие грешники мерзкие У которых слезы все пресные, там дни все будни там в крови все руки и не уйти оттуда, как на подводном судне Утащит тебя в глубь соль и летских глубин. Единственный в мире злой черный дельфин, фонтанчик с дельфином. Вся жизнь тебя мимо здесь клеймом мечены, приговоренные пожизненно. И если в наказании сила ведь не будет за стенами теми покоя с миром, пока журчит вода в фонтане с дельфином, пока журчит вода в фонтане с дельфином, фонтане с дельфином. Fantânia zilchia, e ao secte de 40 yeah, é graus